Я занавороділася з такими болями, столько років ходила, і це дуже тяжело було. До нас звернулася пацієнтка, їй 57 років. Вона з міста Тарутина, це Одеська область. До нас вона звернулася з двобічним гонартрозом четвертої стадії. У пацієнтці проведено білатеральне двостороннє ендопротезування обох колінних суглобів. Сегодня было, она пришла, мы снимали и швы, в ней все доброе, она проходит процесс реабилитации, добре, обновляется. Скажите, пожалуйста, какие у вас впечатления после операции? Что Боже, я... Что я могу сказать? Что я заново родилась. С такими болями столько лет ходила, и это очень тяжело было. А сейчас, конечно, пока восстановимся, но все равно это совсем другое. Если я не могла даже подняться, пороги для меня это было вообще Лестницы, это... А сейчас, если бы хоть тихонечко, но все равно я поднимаюсь. Я понимаю, что это много стоит. И спасибо вам всем огромное. Надо бороться, конечно, <laughs> за это. Надо вовремя, конечно, обращаться, потому что это все делается вовремя. Ну, надеюсь, что дальше будет все хорошо. И вам а огромное скоро. спасибо всем. И малому персоналу, и вам. И вот Ломакину хочу тоже сказать огромное спасибо. Это он толкнул, он вас привел до меня. И Андрей Михайловичу тоже большое спасибо. Спасибо вам за хороший видрук, Всего вам наилучшего, Легкой вам реабилитации, чтобы вас ничего не требовало. Спасибо. И вам. Натхнение. <laughs> и побольше клиентов, чтобы вы помогали, как и помогали Дякую. дальше. Стараемся для всех. Спасибо.